экране показался зал ожидания. У справочного бюро толпились люди. Среди них я узнал несколько знакомых лиц. Откуда они мне знакомы? Женщина, стоявшая ближе всех к справочному бюро, сказала, глядя на меня: «Стыдно все-таки, нельзя так потакать шалостям». «Каким шалостям?» – удивился я. Я сказала Алёше: «На Луну ты не летишь. У тебя 5 троек за 4-ю четверть». И я запретила Лёве лететь на этот матч. Поддержала ее другая женщина. «Отлично мог бы посмотреть по телевизору». «Ага», – сказал я медленно. Я узнал, наконец, людей, которые собрались у справочного бюро. Это были родители ребят из Алисиного класса. «Все ясно», – сказал Полосков. «И много у нас на борту зайцев?» «Я не думала, что у нас перегрузка», – сказала Алиса. «Не могли же ребята пропустить матч века? Что же получается, я погляжу, а они нет? И много у нас зайцев?» – повторил Полосков стальным голосом. «Наш класс и 2 параллельных», – сказала тихо Алиса. «Пока папа ночью спал, мы слетелись к космодрому и забрались на корабль». «Никуда ты не летишь», – сказал я. «Мы не можем брать в экспедицию безответственных людей». «Папа, я больше не буду», – взмолилась Алиса. «Но пойми же, у меня сильно развито чувство долга». «Мы разбиться могли из-за твоего чувства долга», – ответил Полосков. «Вообще-то он все Алисе прощает, но сейчас очень разозлился». «Пошли извлекать зайцев», – добавил он. «Если справимся, за полчаса останешься на корабле. Нет, летим без тебя». Последнего зайца мы извлекли из трюма через 23 минуты. Еще через 6 минут они уже все стояли страшно огорченные и печальные у корабля. И к ним от здания космодрома бежали мамы, папы и бабушки. Всего зайцев на Пегасе оказалось 43 человека. Я до сих пор не понимаю, как Алисе удалось их разместить на борту, а нам ни одного из них не заметить. «Счастливо, Алиса!» – крикнул снизу Алёша Наумов, когда мы наконец поднялись к люку. «Поболей за нас и возвращайся скорее!» «Физкульт, привет!» – ответила ему Алиса. «Нехорошо получилось, папа», – сказала она мне. Когда мы уже поднялись над землей и взяли курс к Луне. «Нехорошо», – согласился я. «Мне за тебя стыдно». «Я не о том», – сказала Алиса. «Ведь 3 Б улетел в полном составе еще ночью, в мешках из-под картошки на грузовой барже. И они-то будут на стадионе, а наши 2 классы нет». Я не оправдала доверия товарищей. Куда картошку из мешков дели?» – спросил, удивившись, Полосков. «Не знаю», – сказала Алиса. Подумала и добавила:
какими глазами я буду смотреть на стадионе на 3 Б? Просто ужас.